Здравствуйте, мои дорогие любимые! С вами снова канал Школа Таро Альвиен. Меня зовут Карина, я таролог и практик. Сегодня мы с вами гадаем на 5 колодах, видно только 4 из которых, да, вот 5-я, на замечательную тему. Вот представьте, что есть некая фея, которая забыла подарить вам подарки. И какие подарки от высших сил вы скоро все-таки получите, забытые. Я так считаю, что каждый из нас достоин того, чтобы быть награжденным за свои страдания, за свои переживания, за свои какие-то кармические отработки. И вот именно какие подарки вы скоро получите, будем смотреть. Итак, используются у нас какие колоды сегодня. Это Таро Чернильная ведьма. Также это Оракул Рун, руны карты, да, Оракул Энерджи. Следующая колода это Оракул Сила мысли. Очень хорошая колода, она мне очень нравится. И вот этот замечательный у нас послание ангелов для вас. Сейчас скажу, как точно называется. Магические ангелы света. Вот такие 5 колод. Естественно, 4 из них я сначала уберу в сторону. И мы выкладывать будем с вами 4 позиции по одной карте сначала на Таро Чернильной ведьмы. Напоминаю, что видео всегда актуально в момент, когда вы его смотрите, даже если оно записано много лет назад. Вы его нашли на просторах интернета, значит, оно актуально для вас прямо сейчас. И пока я выкладываю карты, я вас также приглашаю на индивидуальные расклады, консультации и ритуалы. Пишите мне в Viber, WhatsApp, ВКонтакте, в Instagram, в Telegram. Я вам отвечу, сообщу все свои условия, цены. И мы с вами обязательно поработаем. Вот такие у нас 4 позиции. Сейчас будем выкладывать камушки. Итак, на первой позиции у нас будет маховой агат. На второй позиции далматиновая яшма. На третьей позиции серебристая яшма. И на 4-й позиции у нас будет адуляр. Вот такие 4 позиции. Те, кто еще не выбрал, ставьте на паузу, выбирайте, а потом переходите на свой тайм-код. А мы с вами начинаем. И для тех, кто выбрал первую позицию, какие подарки от высших сил, забытые высшими силами, да, вы скоро получите. Первая карта – это королева кубков. Королева кубков – это карта любви. Она всегда показывает, что женщина цветет, она влюблена, она прекрасна. И либо вы, мужчина, доведете женщину до такого великолепного состояния, либо женщина будет цвести от того, что мужчина ее заметил, ее полюбил. И, наконец-то, так получается, что она сейчас в любви раскрывается, она делает себя лучше, прекраснее, омолаживается, новый стиль, новая прическа. Вот сейчас осень, да, я когда делаю этот расклад, но вы можете смотреть его в любое время года, в любой год, но для кого-то осенью наступит настоящая весна. И это и есть карта королева кубков, но также вы знаете, что королева кубков, здесь, видите, это такая замечательная русалка. Она изучает новые вещи, человеческие вещи. И я так понимаю, что вы можете раскрыть свой потенциал, особенно если вы женщина. Именно ведьмовской потенциал. Потенциал своих способностей, своей эмпатии, своей интуиции. И, конечно, это развитие в плане эзотерики. Также психологии, астрологии и всему тому подобных, да, там нумерология, хиромантия, потому что, да, это способности, активация этих способностей. У королевы кубков это часто бывает. И, конечно, иногда эта карта показывает очень хорошую подругу, с которой вы прям душа в душу. Вот тоже такой вариант возможен. Это тоже подарок высших сил. Попробуй найди хорошую подругу. Это нереально практически. Я вообще считаю, что королева кубков – это раскрытие вот своего потенциала, своей женственности, своей красоты, да, своего внутреннего мира. Давайте посмотрим дальше, что скажут руны. Какой еще подарок вас ждет от высших сил? Отдать-то забыли, надо, чтобы отдали, да? Ага, руна Наутис, руна времени, да, руна, иногда некоторые даже паузы, остановки. Скорее всего, карта сразу вас попросила о чем-то задуматься и оглянуться назад. То есть, когда человек какое-то время был в неком застое. Да? Давайте посмотрим,
чему эта руна? То есть нам нужна уточняющая руна, получается. Видите, идет богатство. То есть это остановка, это пауза, она у вас была в жизни не зря. Когда мы рядом с руной Наутис выкладываем руну Фиху, а это руна богатства, да, она всегда показывает, что вы находите свое предназначение. То есть именно сочетание этих двух рун дает предназначение человеку. А причем карта Королева Кубков, как я вам выше говорила, тоже обозначает, что человек раскрывает именно свое вот потаенное предназначение. То есть то, что в нем было все это время скрыто, спало, или даже если вы уже находили ответы, да, на свои вопросы, то вы найдете еще больше и гораздо больше раскроете в себе. Но также Наутис и Фиху показывают, что вы какое-то время были без денег, нуждались в них. А сейчас у вас идет период богатства, процветания и улучшения финансового положения. Но для этого вам нужно будет активизироваться, потрудиться, да, потому что без труда, как говорят, не выловишь и рыбку из пруда. То же самое здесь. Если вы не будете манифестировать, как минимум, не будете предпринимать каких-то действий, сами деньги, они не приходят домой к человеку. Тук-тук, здравствуйте, мы вам деньги принесли. Такого же не бывает, правда? Это бывает, но очень-очень в редких ситуациях, когда вы уже имеете такой потенциал мага, что вот даже до такой степени можете дойти, да. А пока вы не раскрыли такой потенциал, я считаю, что вам нужно действовать для того, чтобы улучшить свое финансовое положение. Тем более, что вы можете это сделать. Смотрим следующий подарок. Тут у нас подарок богатства и предназначения, да. Следующий подарок. Смотрим на оракуле Energy для вас. Ой, перевернула, извиняюсь. Ага, маг и зеркало. Вот смотрите, не просто так это все здесь выпадает. Маг – это все-таки человек, который натолкнет вас на свое предназначение. Для женщины это очень важный мужчина в жизни, который является активным. У него есть инициатива к вам. Это может быть ваш учитель, ваш муж будущий, да, и человек, который обладает определенными уже способностями, раскрытым потенциалом и заставляет вас это сделать. Каким-то, может быть, прямым, косвенным способом. Чему-то вас обучает, что-то делает для вас хорошее. Вообще, маг и зеркало – карта такая, показывающая, что на самом деле у нас всегда есть две стороны, да, реальности зазеркалья. И через сны мы можем узнавать очень многое. То есть можно быть магом снов настоящим, да, и обращайте внимание на сны в ближайшем будущем, они будут знаковыми. Конечно, маг и зеркало – это карта, показывающая, в первую очередь, да, это то, что человек приходит в вашу жизнь и что-то делает для вас такое кардинальное, прям толкает вас к каким-то переменам. Это в любом случае. Чаще всего это мужчина. Если вы мужчина, маг и зеркало могут означать, что у вас появится знакомый, друг, тот, кто вас мотивирует на что-то. И сам-то уже преуспел, обучает вас тому, чтобы преуспеть тоже. Давайте теперь посмотрим вот этот оракул замечательный. Сила мысли. Очень хороший оракул. Мне нравится. У него две стороны. Это как письмо. Такое письмо, записка от высших сил самому себе. Как бы так получается. Тут идет послание, как будто ты сам себе что-то говоришь. Но при этом это подарок. Тоже подарок Вселенной. Замечательная карта. Она гласит, что это всего лишь мысль. А мысль можно изменить. Вот вам нужно это помнить, что иногда вы чего-то боитесь, но страх – это мысль. Меняйте мысль, у вас уходит страх. Если вы думаете о плохом, это мысль. Это не значит, что плохое происходит. Меняйте мысль на хорошую, и у вас будет происходить хорошее. Я все время говорю так, как Садгуру, да. Он все время учит об этом в своих видео, в своих индивидуальных и общих консультациях, что вы в своей голове как будто бы крутите фильм ужасов. Но кто же вам может помешать крутить в голове романтический фильм, комедию и так далее, понимаете? Только так и никак иначе. Вы можете крутить приключенческий фильм, что угодно, но вы выбираете фильм ужасов. Почему? И вот эта карта, она и показывает, что это всего лишь мысль, а мысль можно изменить. И на обратной стороне письмо. Меня не тянет назад никакое мое прошлое мышление. Я тщательно выбираю свои мысли. У меня постоянно появляются новые идеи, новые взгляды на свой мир. Я готов меняться, расти. Вот это письмо, я думаю, что от высших сил, оно для вас очень важное.
И вам нужно просто понять, что прошлое прошло, прошлые ваши мысли тоже все ушли, ваш тип мышления ушел. Делайте все новое, и будет все прекрасно. Давайте посмотрим теперь следующую колоду. Это послание ангела для вас. Ангелов, да, или ангела-хранителей, или ангелов-хранителей. Сила. Помните, что вы обладаете божественной сущностью, поэтому не позволяйте никому себя унижать. Если вы чувствуете себя безмятежно и спокойно, то обладаете огромной силой. И никто не может расстроить ваши планы или повлиять на вас. Ангелы советуют вам найти в себе спокойствие и тишину, избавиться от гнева, очистить свои эмоции, надеяться только на свои собственные суждения и принимать самостоятельные решения. Данная карта означает ваш духовный рост, показывает, что вы готовы нести ответственность за свою жизнь, поэтому крепко стойте на ногах и будьте сильными. Истинная мощь основывается на внутренней силе, чувстве собственного достоинства и уверенности. Ищите свою силу сегодня. Аффирмация «Я спокоен, силен и уверен в себе». Вот видите, какие хорошие карты вам выпали по первой позиции. Я надеюсь, что вы приняли все подарки на вооружение. У вас пришла любовь, способности и деньги. И я считаю, что и человек, да, какой-то в жизни, который вам будет помогать. Я считаю, что с новым мышлением идите вперед, набирайте сил. А мы идем дальше. Какие подарки от высших сил запоздали и скоро к вам придут? Давайте смотреть. Ух ты! Первая карта – это двойка кубков. Это значит союз, да? Смотрите, карта очень хорошая, она часто означает свидание. Ну, мы здесь видим стаканчик кофе или чая и какой-то коктейль, да? Это значит, что двое человек встретились в кафе, и это может означать свидание, встречу, именно любовные чаще всего такие вещи, да, там с любым человеком куда-то пойти. Но бывает это просто карта союзов, то есть объединений, когда люди заключают, какие-то договоренности, может быть, о сотрудничестве, или любовные договоренности, иногда даже вступают в брак. Карта очень хорошая, светлая, она показывает, что есть две души, которые объединились на какой-то период жизни, чтобы создать что-то вместе. И, конечно, эта карта показывает, что рядом будет с вами кто-то, кто любит вас беззаветно, или кто доверяет вам, кто дружит с вами, но чаще всего любит. И эта карта такой чистой любви, да, когда нет предательства, нет лжи, нет каких-то, знаете, таких вещей, как малодушие, корысть. Вот этого всего не будет. А будет только доверие, привязанность, чистая такая дружба или любовь и духовная такая совместимость, да, между людьми. Я считаю, это очень хороший подарок Вселенной и подарок от феи для вас, от феи крестной, да. Принца или принцессу посылает фея крестная. Давайте смотреть руны. Какой еще подарок будет от высших сил. Это руна Альгиз, руна защиты. Вы знаете о ней, что это руна, кто не знает, рассказываю, да. Это руна защиты высших сил. То есть вас защищают от негатива, вас защищают от злых людей, от их злых намерений, и также от черной магии, да, и отправляют все назад, вот прямо сейчас. Вышла эта руна, вы на нее смотрите, и уже пошел негатив в обратную сторону. Тому, кто его к вам принес, да. Конечно, руна очищения, и она часто показывает, что человек в данный момент жизни очищается, чистится от негатива. Конечно, эта руна показывает, что ангел ваш хранитель рядом с вами. Он вас бережет, он подставляет плечо в трудные минуты. И есть такая, да, притча, что человек шел по пляжу и всегда рядом видел следы Бога. И говорил, значит, Бог рядом со мной. Он идет по пляжу, а рядом следы, да, и все хорошо. Но однажды он перестал видеть следы Бога, а видел только одни следы. И считал, что он идет один. Ему было плохо, он переживал, мучился. Но потом, когда он встретился с Богом, он спросил, почему ты меня оставил, почему ты меня в какой-то момент просто бросил. Он говорит, не бросил, я все это время нес тебя на руках, поэтому следы были одни. Вот и тут то же самое.
Вас Бог никогда не бросает, Он рядом с вами. Руна вам об этом напомнила, да, что высшие силы всегда будут с вами рядом. Давайте посмотрим теперь Oracle Energy для вас. Инь и Ян. Ну, смотрите, это соединение мужского и женского, вы это знаете. Тоже должны знать, по крайней мере, те, кто хоть немножко чем-то интересуется, этот знак видели, слышали, это восточный знак, он всегда показывает соединение двух половинок мужской и женской энергии. Поэтому я вам так могу сказать, что это союз. Вот у вас и двойка кубков, поэтому выпала. Вторая карта это подтвердила. Причем союз защищен высшими силами по судьбе. Как говорят, да, не люблю это слово, но однако. И карты очень хорошие. Получается, это подтвердило, что либо вы сбалансируете в себе мужскую и женскую энергию, станете более гармоничным человеком, либо вам в жизнь идет вторая половинка. Также это иногда улучшение отношений со своей второй половинкой, с той, которая уже с вами там живет, вы строите отношения, примирение, улучшение отношений, гармонизация этих отношений. То есть очень хорошая карта, я считаю. Замечательно. Хороший подарок от высших сил, баланс мужского и женского. Давайте еще посмотрим. Теперь оракул сила мысли. Что скажет для вас? Интересное такое, захватывающее. Какая интересная карта. Знаете, меня сразу напомнило этого маленького принца, да, как будто бы. Помните эту, где он на планете выращивал розу? Однако сама карта гласит, что вы можете отпустить прошлое и простить каждого в этом прошлом. Да? Я вообще считаю, что, конечно, прощение – это основная такая, ну вот не знаю, главная отработка, наверное, в нашей жизни. Кто прошел период глобального прощения, тот выходит явно на новый уровень, и высшие силы дают вам, по сути, возможность простить всех и отпустить ваше прошлое. Это очень важно. Это, наверное, из всего вот этого расклада это самый главный подарок, я считаю. И вот это письмо на обратной стороне гласит: «Я освобождаю себя и всех в своей жизни от старых прошлых обид. Они свободны, и я свободен. И я могу получать все больше новых великолепных впечатлений». Видите, какая прелесть. Я считаю, что это очень хорошее послание от высших сил. И вы теперь понимаете, да, что всех нужно простить, всех отпустить. Прошлое прошло, и в прошлом вы никогда больше не появитесь. Это лучший подарок. Давайте посмотрим теперь, что вам скажет ваш ангел-хранитель или ангелы-хранители. Ясность. Мудрые ангелы говорят, что сознание, захламленное беспорядочными мыслями, это нездоровое сознание, а сознание, пребывающее в чистоте и спокойствии мыслей, это божественное сознание. Позвольте мудрости своих помыслов излучать свет и избавлять ваше сознание от постоянных размышлений. Знайте, что ангел привлек ваше внимание к данной проблеме и сейчас ожидает, когда же сможет помочь вам в этом задании. Поищите спокойствие внутри себя. После этого вы сможете пролить сияющий чистый свет на каждую сферу своей жизни. В сиянии этого света ангелы откроют вам новый вид бытия. Вы по-новому взглянете на вещи и сможете принимать решения, исходя из своей внутренней силы и ясности. Аффирмация: «Мой разум спокоен и ясен». Вот такой совет вам дали ангелы по ясности. Я считаю, что позиция очень хорошая. Мы здесь видели любовь, большую любовь, да, объединение, сотрудничество, может быть. Но как к вам идет поддержка, защита высших сил, да, и баланс женского и мужского. Это очень прекрасно. А также прощение. Я считаю, что подарки от высших сил замечательные. А мы идем дальше. Позиция номер 3. Какие подарки от высших сил вам идут, давно забытые, и их пора уже отдать, и в скором времени вы их получите. Давайте смотреть. Паш Пентаклей. В этой колоде это свинья-копилка. Замечательная карта. Она говорит о том, что к вам идут деньги. То есть идет накопление какой-то хорошей суммы для покупки, скорее всего, чего-то важного для вас. Например, машина, квартира, дача, я не знаю, хороший дом. Кому что.
Кому-то просто достаточно купить свою квартиру, потому что, допустим, своей нету, да. А кому-то уже надо там, не знаю, пятую виллу покупать. Ну, кому как. Но на самом деле, конечно, идет крупная сумма, да, которая постепенно накапливается. Да, это не будет за один день, но высшие силы дарят вам возможность собрать крупную сумму. Я считаю, что это очень хорошо. Может, вы давно мечтали там о машине, например, это тоже хорошо, я считаю. Будете ездить там или поменяете машину на более хорошую. Вообще, Паж Пентаклей – это некоторая возможность, предложение, да, по сотрудничеству, по работе, по бизнесу. И, может быть, в этом тут кроется суть, что вы сможете собрать крупную сумму именно за счет вот каких-то хороших средств, да, ну, которые вы заработаете на каком-то деле. Ну, давайте посмотрим руны, что вам еще подарят высшие силы в скором времени. Интересная руна, вот тут тоже я все время чувствую такое, как сочетание мужчины и женщины. Руна Эвас. Вы знаете, эта руна, она всегда показывает сотрудничество. То есть, почему тут идет вот как будто бы вот это как бы женский образ, мужской образ, они вместе, тут еще крылатый конь, да, вот как будто бы две скалы, которые нужно соединить, вот мосты навести. Я считаю, что это чаще всего касается именно, ну, не знаю, объединения в плане личной жизни, потому что, ну, бывает такое, что руна Эвас может означать именно как бы когда люди там мирятся, создают брак, семью, объединяются, да, но бывает такое, что эта карта показывает именно сотрудничество, то есть когда деловое сотрудничество. Допустим, вот там вот вам пришла крупная покупка, да, на будущее, там сумма соберется, и за счет, допустим, хорошего сотрудничества. Но также руна Эвас часто означает перемещение, переезд и адаптацию на новом месте. То есть бывает такой подарок от высших сил по этой руне, что вы куда-то переедете и будете жить в другом месте, и будете активно двигаться вперед. Может быть, это поездка. Бывает такое, что просто поездка, путешествие по каким-то делам важным для вас, может быть, по денежным делам, может быть, как раз-таки по работе, и это в итоге дает свои плоды. Если карты смотреть вместе, то вообще может быть покупка недвижимости за границей. Тоже вариант. Ну, давайте посмотрим теперь, что скажет Оракул Энерджи. Третья чакра. Архангел Чемуил. Вы знаете, эта карта показывает связь с обществом. У вас разблокируется третья чакра, это вам именно дарят высшие силы, и вы начинаете связь с социумом. Что это значит? Это когда человек реально может зарабатывать. Вот опять же, да, у вас как-то вот по третьей позиции уклон идет все-таки на финансы больше. Естественно, если вы почувствовали, что скоро идут финансы в жизнь, будьте более активными, особенно в социальном плане. Больше общайтесь с людьми, больше договаривайтесь с людьми, больше выходите на какое-то взаимодействие. Не надо сидеть где-то и прятаться, и думать, что все вас будут прям стучать, долбить в дверь и вытаскивать оттуда. Наоборот, нужна ваша социальная активность, потому что разблокируется третья чакра. Высшие силы вас благословляют, Архангел Чемуил рядом, и просто действуйте, общайтесь в обществе, стройте связи новые, особенно деловые. Тем более, что карта связей-то и выпала, да? Ну, давайте посмотрим, что вам скажет Оракул Сила Мысли. Тут интересные прям такие карты по третьей позиции, позитивнейшие, я считаю, вообще прям очень позитивные. И Оракул Сила Мысли, кстати, вот это подтвердил, потому что у вас выпала карта «Я открыт и восприимчив к новым источникам дохода». Я считаю, что это вообще в тему. Вот достаем вроде карты, да, но они так сочетаются. Реально, это просто разные колоды. Я их тасую при вас. При вас достаю карты, и они очень сочетаются. Они прям дополняют друг друга. То есть, скорее всего, третья позиция больше всего-то нуждается в деньгах, да. И, конечно, тут открыты вы, восприимчивы к новым источникам дохода, и они к вам обязательно придут. И вот послушайте письмо на обратной стороне. Теперь я получаю добро из ожидаемых и неожиданных источников. Я безграничное существо, принимающее источник безграничным образом. Я благословлен сверх моих самых заветных мечтаний. Представляете? То есть высшие силы могут вас наградить сверх того, что вы вообще можете даже представить себе. Просто позвольте им это сделать. Знаете что? Источник Вселенной, он не ограничен, он безграничен.
Во Вселенной безграничные ресурсы. Для вас это просто невероятные ресурсы. Вы о них не можете подозревать. Вы поставили когда-то себе потолок. Мол, вот больше этой суммы я не заработаю. Это неправда. Каждый может заработать. Как я все время сейчас говорю, если даже самый тупой в мире человек пукнет в ТикТоке, он станет миллионером, да? Ну, если этот тупой человек может пукнуть в ТикТоке и стать миллионером, почему у вас не может неожиданно появиться источник дохода? Почему? Позвольте себе это хотя бы мысленно, и у вас все получится. Давайте посмотрим теперь послание ангелов для вас. Принятие. Принятие означает безоговорочную любовь. Ангелы напоминают, что каждого человека надо принимать таким, какой он есть, без осуждений, обвинений или желания что-либо изменить в нем. Если вы полностью принимаете что-то или кого-то, у вас не остается чувства злобы или вражды к этому человеку или явлению. Безвредность, приобретенная через принятие, это наиболее сложное для человеческого восприятия качество. Это божественная черта. Тем не менее, ангелы привлекают ваше внимание к ней. Вам также говорят, что вы должны принять себя. Когда вы честно принимаете себя таким, какой вы есть, ваше божественное «я» находит выход, а вы чувствуете себя уверенно. Аффирмация. Я принимаю себя и других. Примите дары высших сил. Примите себя, примите других. И у вас все получится. Вот такая третья позиция. А мы идем дальше. Позиция номер 4. Подарки от высших сил, которые они забыли вам отдать. Пусть же отдадут в скором времени. И это правда будет. Смотрим. Ага. Вышла карта «Четверка жезлов». Это очень хорошая карта, она показывает в этой колоде настоящий праздник. Но праздновать можно много разных событий, да? С чем это событие будет связано? Давайте посмотрим. Потому что у вас, да, явно идет празднование, радость, счастье. Прям очень хорошая карта. Королева Пентаклей. Ну, смотрите, тут все-таки кошечка с котятками. Тут празднование рождения, скорее всего, может быть, да? Это первое. Вот прям награда от высших сил может быть связана с прибавлением в семействе. Второе, со свадьбой. И третье, королева Пентаклей, это финансовая стабильность. То есть она сочетает в себе, правда, все эти качества. Она всегда говорит о том, что это крепкая семья, где все гармоничные. Женщина, причем, очень старается для семьи, все делает для этой семьи, да. Это дети. Ну, а почему нет? Она часто означает беременность, вот в раскладах очень часто. И это финансовое благосостояние. А может, у вас будет все вместе, и вы это и будете праздновать. Вообще, у бедных людей нет денег на праздники. Если вы будете что-то праздновать, это значит, у вас уже будут на это деньги, да? Ну, давайте посмотрим, что руна вам скажет. Какой еще подарок от высших сил. Ага, руна Райда. А Райда — это у нас поездка. Переезд, командировка, движение вперед. Это хорошая руна, руна подвижная. Она означает часто вот какие-то перемещения, конечно, прежде всего. В работе это вообще бизнес, допустим, вот такой как переезды, перелеты, автотранспорт, вождение, то есть перевозки, доставка. Я вот это так вижу всегда. И также эта руна дает разбогатеть человеку в кризисных условиях. А у нас сейчас и правда мировой экономический кризис в связи с пандемией. И у вас идет возможность вот разбогатеть, но в связи с кризисными условиями, то есть в этих условиях тяжелых для всех, вы можете наоборот заработать. Это очень круто. Вообще руна дает понимание, куда именно вам идти. То есть вы как будто бы скоро выберете правильное направление. Высшие силы вас этим награждают. Не обязательно, что вы куда-то поедете, но часто она означает, что вы хотя бы идете правильно, вот в правильном просто направлении в жизни. Руна невероятно позитивная. Иногда она означает, что кто-то мчится к вам. Вот на всех парах, так как вот я хочу к тебе, срочно, срочно. С дорогой, там, с свиданием. Бывает такое, нагрянет скоро-скоро. Ну, давайте посмотрим теперь наш оракул Energy, что расскажет для вас. Шестая, простите, чакра, архангел Метатрон.
Ну, ясновидение, яснознание. К вам придет прозрение какое-то. Вы как бы вот поймете то, что давно хотели понять, но никак не могли. Бывает такое, что это руна, все уже, карта выпадает именно на прозрение. Шестая чакра — это у нас чакра третьего глаза, да, и она показывает, что вот как будто вот озарение какое-то приходит в вашу жизнь, и вы вот в этом озарении наконец понимаете, что будет, как будет и так далее. Вот. И получается, что, конечно, эта карта говорит иногда о развитии способностей. Вот. Активизации способностей, о вещих снах, о предупреждениях, о том, что ангелы приходят к вам во снах и даже иногда наяву, то есть когда вы их видите с помощью ясновидения. Можете пообщаться с высшими силами с помощью вашего видения. Карта проницательности, когда вы видите людей насквозь. Вот кого-то увидите насквозь, познаете правду о нем, истину. Интересная карта. Ну, давайте теперь посмотрим, какой подарок у вас еще идет от высших сил по колоде «Сила мысли». Это как бы вот как письмо самому себе, но оно отвечает часто на многие вопросы и показывает, чем же вас благословят высшие силы в скором времени. Смотрите, тут вот такое интересное послание. I am at peace with my age. Извиняюсь, неправильно сказала сначала. Я смирился со своим возрастом. То есть вот именно так. Я в мире со своим возрастом. И, конечно, это послание показывает, что даже если вы в возрасте, вам будет на это в скором времени совершенно наплевать. Вы будете себя гармонично ощущать таким, какой вы есть. Если вы человек молодой, вы живете в гармонии со своим телом, со своей душой и согласно тому возрасту, который у вас есть. Это очень важно. И, конечно, тут вот есть еще на обратной стороне вот такое вот письмо, которое дословно означает, что в каждом возрасте есть свои особые радости и переживания. И вы всегда в идеальном возрасте для того, где вы находитесь в жизни, в каком моменте вы находитесь. То есть вам нужно это просто осознать. Я думаю, что вы это или уже осознаете, или в скором времени осознаете. И считаю, что это лучший подарок, потому что люди боятся, когда у них повышается возраст, повышается количество лет, они начинают страшиться старости, страшиться того, что будет дальше. Это все очень неприятно, это все их начинает тянуть вниз. И самое лучшее — это просто жить в моменте здесь и сейчас. Это очень важно. И быть счастливым человеком, несмотря ни на что. Я сегодня ночью думала, что вдруг вот как я буду себя чувствовать после 40. Но вот мне сейчас 36. И что будет дальше? Мне и скоро 40. И я не знаю, почему я проснулась в 4 часа 26 минут. Но почему-то мне показалось в этот момент, что моя жизнь уходит куда-то, я не знаю. Мне показалось, что все прошло, что вот моя молодость куда-то ушла на работу, еще на семью, на ребенка, на какие-то там переживания. Как же так? Что происходит? Почему время так летит? Почему у меня эти были мысли, непонятно. Видимо, накрывает средний возраст или что там уж, я не знаю. Скоро, мол, 40, что будет дальше? Вот, во-первых. Во-вторых, всегда мысли, доживу ли я до 40. Вот. И я потом поняла, что это все было очень глупо. Вот здесь вот эта карта, она отражает эту действительность на самом деле, что каждый из нас всего этого боится. И в каждом из нас это есть. Даже в самом, пораженном, любом опытном и так далее человеке. Давайте посмотрим, что вам скажут ангелы. Гибкость. Жизнь полна перемен и сюрпризов. Ваша задача — двигаться синхронно с ними, а не против течения. Храпит Демид прямо на фоне этого всего, создающего вихри проблемы. Попросите своего ангела открыть ваш разум и сердце навстречу новым идеям, взглядам и выбору. Если вы признаете возможность существования иных путей, как он храпит, невидимые доселе двери откроются вам, и вы с легкостью переживете перемены. У каждой проблемы есть свое решение. Просто посмотрите на вещи глазами, полными любви и ожиданий, и жизненная сила наполнит вас.
Вы почувствуете себя здоровым, живым и способным найти внутри себя необходимые ресурсы и мудрость, чтобы пережить все необходимые изменения. Аффирмация «Я свободен и гибок». А вот гибкость действительно нужна нам всем ежедневно. Поэтому это еще один очередной подарок от высших сил. Я надеюсь, что вам понравилась позиция. Пишите свое мнение. Всем спасибо за внимание. Жду ваших комментариев. Жду, что вы продолжите смотреть мои видео. Ставьте лайки. И надеюсь, что вы подпишетесь на канал Школа Таро Альвиен. Зима близко. Тимит.